Всем привет, вы на канале CG Speak, меня зовут Алексей, и сегодня я расскажу вам 10 интереснейших фактов об известных художниках. Однажды Рафаэль договорился с ключником Сикстинской капеллы и проник в нее, чтобы посмотреть на процесс работы Микеланджело над росписью потолка. Будучи сильно впечатленным, Рафаэль вернулся к своей фреске пророка Исаии в церкви святого Августина, отскоблил ее и написал заново в другой манере, подражая Микеланджело. Художник венгерского происхождения Элмир де Хори прославился как один из самых искусных фальсификаторов знаменитых живописцев. Начав карьеру с имитации работ Пикассо, де Хори за свою жизнь сумел продать тысячи подделок, хотя в юридическом смысле подделками их назвать не совсем корректно, так как де Хори не подписал ни одну картину именем творца оригинала. Факт его мастерства в подражании стал настолько известным в мире искусства, что теперь появляются подделки под самого де Хори. Тоже подделка! Только без вульгарных выражений, дитя мое. В 2014 году на аукционе в Новой Зеландии были выставлены две приписанные ему картины в стиле Клода Моне. Однако эксперт по работам де Хори смог распознать факт двойной фальсификации. Знаю. Слышал о чудесах этой экспертизы. Художник-баталист Василий Верещагин в поисках сюжетов для новых картин отправился на русско-японскую войну и погиб там, находясь на подорвавшемся на японской мини-броненосце Петропавловск. Герой фильма «Белое солнце пустыни» Павел Верещагин в конце фильма ведет баркас, который взрывается. Верещагин, уходи с баркаса! Однако никаких сведений о том, получил ли таможенник такую фамилию от режиссеров и сценаристов фильма специально, или же это просто совпадение, не имеется. Одним из студентов Леонардо да Винчи был юноша по имени Салаи. Многие искусствоведы уверены, что именно он был моделью для картин Леонардо, Иоанн Креститель и Бахус. Существует также версия, что переодетый в женское платье Салаи послужил образом самой Моны Лизы, и что между учеником и учителем была интимная связь. Работы же самого Салаи мало известны, одной из них является обнаженная версия Джоконды под названием «Монна Ванна». На создание картины «Иван Грозный и сын его Иван» Илью Репина вдохновили несколько событий. Первое – это убийство царя Александра II от взрыва бомбы. Второе – посещение в том же году Репиным концерта римского Корсакова, где он впечатлился музыкой симфонической сюиты «Антар» и захотел передать это настроение на холсте. А финальным стимулом для художника стало посещение корриды в Испании, после чего он писал в дневнике: «Несчастье, живая смерть, убийство и кровь составляют влекущую в себе силу, и я, заразившись, вероятно, этой кровавостью, по приезде домой сейчас же принялся за кровавую сцену». До 19 века фамилии Брюлов не существовало. Карл Брюлов, знаменитый русский художник, родился в семье академика орнаментской скульптуры Павла Брюлло, предки которого были родом из Франции. Буква «В» в конце фамилии была пожалована Карлу и его брату Александру, архитектору по профессии, высочайшим императорским указом. Художников Эдуарда Моне и Клода Моне иногда путают, ведь они оба были французами, жили в одно время и творили в стиле импрессионизм. Даже название одной из самых известных картин Моне «Завтрак на траве» Моне позаимствовал и написал свой «Завтрак на траве». В 1961 году итальянский художник Пьеро Манзони продал необычное произведение искусства. Он заявил, что собрал собственные фекалии и расфасовал их в 90 баночек, написав на каждой «100% натуральное дерьмо художника». При этом Манзони установил цену каждой баночки эквивалентно цене золота той же массы, и все экземпляры были проданы. Позже ассистент Манзони сказал, что в баночках разложен обычный гипс, однако ни один из покупателей не давал комментариев на этот счет. Когда Пабло Пикассо родился, акушерка посчитала его мертворожденным, спас ребенка его дяди, который курил сигары. Увидев младенца, лежавшего на столе, он пустил ему дым в лицо, после чего Пабло заревел. Таким образом, можно сказать, что курение спасло Пикассо жизнь. Если тебе понравилось это видео, ставь ему лайк, а также подписывайся на наш канал и жди новых выпусков.